Вот такой в работе Volkswagen Polo. Пробег 80 тысяч. Это Соната. Головку перебрал, сделал. Постели. Болячка поршня. Дизельный стук. Заводской косяк специально сделали. Стук начался еще на новой машине с пробегом 20 тысяч. Будем ставить с широкой юбкой. Коленвал в огнях, все хорошо. Голова Словакия, постель Германия. ГРМ звезды на нем Китай. Короче, полный пипец. На блоке он выработка. Пробег 80 тысяч. 1.4 Volkswagen Polo. Блок вроде немецкий. Масло меняли, все блестит. Вот такое вот лайно. Ничего, сделаем.